Здравствуйте все! На канале Творческий сундучок, с вами Татьяна. Сегодня будем шить декоративную салфетку, очень эффектную. Картинку, которую я увидела в интернете и не сразу поняла, как это сделано. Но приглядевшись, через пару секунд все же разобралась, что это совсем просто. Если вам интересно, оставайтесь со мной. Мне понадобится для работы 2 отрезка ткани. Ткани должны быть контрастного цвета. Также для работы понадобится шаблон, хотя можно обойтись и без него. Я взяла блюдце и обвела его на бумаге, хотя это можно сделать сразу на ткани. И дальше вырезаем, оставив припуски на швы около 1 сантиметра. Нам потребуется 4 детали синего цвета и 4 круглых детали розового цвета. У меня нашлись вот такие 2 небольших обрезка. И я очень экономно этот шаблон обведу. И вот получается тютелька в тютельку. Я очертила 2 круга с припусками на швы, но нам понадобится 2 детали сделать с точными контурами нашего блюдца. А 2 детали достаточно вырезать по шаблону с припусками. Многих интересуют размеры. Диаметр круга у нас 14 сантиметров. У вас могут быть другие размеры, больше или меньше. Это как вам. Или ткань как позволит, или вы хотите сделать побольше салфетку. Я вырезала 4 детали розового цвета, 4 детали синего цвета. И 2 детали синего цвета у меня тоже с внутренней разметкой. И кроме того, понадобятся 4 детали из ненужной ткани в качестве уплотнителя. И дальше розовую деталь с разметкой я накладываю на синюю и снизу подкладываю уплотнитель. И таких бутерброда у меня будет 2. А следующую деталь собираем в том же порядке, только уже верхняя деталь у нас будет синяя с разметкой. Накладываем лицом к лицу также к розовой детали и на уплотнитель. И уже следующее наше действие будет прошить вот по этой расчерченной линии, не оставляя зазоров. Сострочила. И вот так у нас должно выглядеть. Шов у нас замкнут. А дальше надо срезать припуски на швы ближе к шву. Если у вас нет таких ножниц, можно обычными ножницами делать насечки, чтобы после выворачивания у нас край лежал красиво. Все детали я обрезала, а дальше делаем следующее. Я беру круг, складываю пополам и делаю меточки. Затем совмещаю эти метки и делаю еще с 2 сторон меточки. А затем вот эти 2 соседние метки я соединяю и провожу черту вот таким образом. Все это я проделаю на остальных деталях тоже. Дальше я отсоединяю верхний размеченный слой, делаю насечку и дальше режу маникюрными ножницами. Ну, делаю небольшой надрез. И через это отверстие выворачиваю деталь. Большой надрез здесь не требуется, потому что деталь не толстая, и она легко выворачивает через небольшое отверстие. Выравниваем все края. И теперь все это мы заутюживаем. Я отутюжила детали и разложила их вот таким образом, разрезами друг к другу. И теперь нам надо соединить попарно разноцветные заготовки. И вот таким образом здесь прокладываем строчку. То же самое
и с этими двумя деталями. Ну вот, я соединила детали, и теперь мы их разворачиваем. И следующим шагом состыковываем швы и прокладываем строчку, соединив парные детали. Ну вот все соединенные детали. Я разутюжила лепестки, и осталось сделать отстрочку. Отстрачивать я буду таким образом. Синими нитками я отстрочу. Начинаю отсюда. Отстрачиваю 2 синих круга. И затем розовыми нитками прострочу 2 розовых круга. Ну и вот так выглядит готовая отстроченная салфетка. Такая она с нижней стороны. Я надеюсь, что вам понравилась салфетка, понравилось видео. Я жду ваших комментариев. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. И я с вами на этом прощаюсь. До скорой встречи.